Для жителей Кажева скоро откроют первую воркаут-площадку. Это стало возможно благодаря региональному проекту «Спорт. Норма жизни» нацпроекта «Демография». В объект вложено более 2 миллионов рублей. Отмечу, что в Ингушетии организуют еще 5 таких оздоровительных территорий. Хава Газикова с подробностями. Заниматься на свежем воздухе в любое удобное время. Всего на воркаут-площадке установлено 28 современных тренажеров. Также на всей территории уложено травмобезопасное покрытие. Благодаря ему дети наравне со взрослыми смогут научиться подтягиваться на турнике, крутить солнышко или выполнять более сложные элементы. Ясмина Аушева вместе с младшей сестрой открытия площадки никак не дождется. Как только здесь установили тренажеры, они частенько приходят сюда поиграть. До этого играли? У вас же не было площадки? Нигде. Дома сидели. Теперь сидеть дома не обязательно. Занятия спортом должны быть доступны каждому. Это главная цель регионального проекта «Спорт. Норма жизни», который реализуется в республике. Инициативу поддерживают и сами жители Кажева, ведь это первая воркаут-площадка в сельском поселении. И не только молодежь. Заниматься тут могут и люди с ограниченными возможностями. И это не все преимущества новой площадки. На данной площадке тоже можно проводить тестирование населения. Это готово у нас будет. И площадка установлена для всех лиц, желающих заниматься. И тем более эта площадка позволяет увеличить уровень систематически занимающегося населения. Такие же площадки обустроены в Насыркорте и в Гамурзиево. Сейчас работа на сумму более 2 миллионов рублей на спорткомплексе практически подходит к концу. Озеленением, освещением, видеонаблюдением, а также ограждением территории уже займутся муниципалитеты за счет внебюджетных средств. И это далеко не последние изменения, которые ждут жителей. В рамках регионального проекта «Спорт. Норма жизни» в сельском поселении Кажева мы планируем рядом с этой площадкой построить футбольное поле. На данный момент у нас ведутся работы по укладке искусственного покрытия. Я так думаю, мы уже в ближайшее время на этом месте будем видеть очень замечательное футбольное поле с искусственным покрытием и легкоатлетическими беговыми дорожками, где вот население данного села может свободно приходить в любое время и заниматься. По словам замминистра спорта, сейчас ведется работа по подписанию соглашения о выделении субсидий с федерального бюджета на поставку спортивно-технологического оборудования для создания 2 футбольных полей и еще 5 воркаут-площадок в республике. Хава Газикова, Асхаб Белакиев, Новости 24.